Маргарита сидела у окна в маленькой кофейне в центре города, обхватив ладонями чашку капучино. За окном шел дождь, капли стекали по стеклу, размывая отражение проходящих мимо людей. Она приходила сюда почти каждый вечер после работы не ради кофе, а просто чтобы сбежать от тишины собственной квартиры, где уже 1,5 года не звучал ничей голос, кроме ее собственного. Она работала дизайнером в агентстве, имела стабильную зарплату, уютную отдушку и даже кота по кличке Сэр Лапочка. Но все равно чувствовала пустоту. Отношения, которые казались серьезными, закончились внезапно. С тех пор она словно замкнулась, закрылась для новых людей. Жизнь стекла по кругу, и только вечерние наблюдения за незнакомцами давали ей ощущение, будто она все еще часть чего-то большого. Именно в такой вечер, когда все казалось обыденным, в кофейню вошел он. Высокий, в мокрой куртке, с мокрыми волосами. Он стоял у входа, стряхивая капли дождя. На вид ему было чуть за 30. Он осмотрел зал и увидел, что свободных столиков нет. Нерешительно направился к ней. «Простите», — сказал он, чуть наклонившись. «Можно присесть? Здесь вроде как единственное свободное место». Маргарита кивнула, чуть удивленная тем, насколько спокойно прозвучал его голос. Он сел напротив, заказал черный кофе, какое-то пирожное, а потом на минуту замолчал, будто давая ей возможность решить, хочет ли она разговор. «Ненавижу дождь», — сказал он наконец. «Но, похоже, именно он привел меня сюда. Я обычно в такие места не захожу». «А я наоборот, только в такие захожу», — ответила она. «Здесь спокойно». Он засмеялся. «Спокойствие — вещь переоцененная, но она слишком напоминает одиночество». Эти слова задели ее глубже, чем она ожидала. Она посмотрела на него. В его глазах было что-то знакомое. Не грусть, нет, скорее понимание. «Маргарита», — представилась она, протянув руку. «Артем», — ответил он, пожимая ее ладонь. Так начался их разговор, сперва осторожный, немного натянутый, словно каждый из них проверял, а стоит ли вообще тратить время. Но потом слова потекли, как будто между ними не было этой дождливой границы. Он рассказал, что занимается фотографией не ради заработка, а для души. Работал айтишником в крупной фирме, но бросил ее 2 года назад. Сказал, что не мог больше жить так, как захочет. Маргарита слушала, затаив дыхание. В его рассказах было что-то живое, настоящее и даже немного безрассудное. Такое, чего не хватало в актуально выстроенной реальности. Они проговорили почти 2 часа, забыв про кофе, про дождь, про все. Когда Артем посмотрел на часы, он удивился. «Вау! Я тебя точно утомил». «Нет», — ответила она, — «это, пожалуй, был мой лучший вечер за долгое время». Он улыбнулся. Потом достал из кармана ручку и написал на салфетке номер. «Знаю, что это старомодно, но пусть будет. Если захочешь, напиши, а если нет, тоже нормально». Он встал, надел капюшон и вышел. Дождь, казалось, стал еще сильнее, но Артем прошел по улице уверенным шагом, будто погода ему нипочем. Маргарита долго смотрела на салфетку. Номер, написанный синими чернилами, расплывался от капли, что скатились с ее пальца. Она вытерла глаза, то ли от смеха, то ли чего-то большого. Той ночью она не смогла уснуть. В голове крутились все фразы, его улыбка и как он говорил, иногда спокойствие слишком напоминает одиночество. На следующий день она написала ему ответ через 15 секунд. «Рад, что ты написала. Я уже думал,
думал, что все это было только в моей голове. «Значит, она все-таки написала», — сказал Артем вслух, глядя на экран телефона. Он сидел в маленькой студии, которая одновременно служила ему мастерской, спальней и кухней. Повсюду лежали фотокамеры, объективы, стопки альбомов и бессистемно разбросанные фотокарточки. Единственное, что придавало ему хаосу хоть какую-то логику, мягкий свет из лампы, над столом и тишина, наполненная ожиданием. Он перечитал сообщение еще раз, короткое. «Привет. Не знаю, зачем, но мне кажется, ты был прав насчет одиночества». Он долго не отвечал. Не потому, что не знал, что сказать, наоборот. Он чувствовал, что за этим простым сообщением стояло что-то большое. Возможно, даже большое, чем он сам был готов принять. Он написал: «Поехали со мной в одно место. Без обязательств, просто посмотреть. Сегодня вечером. Обещаю, тебе понравится». Ответ пришел почти сразу. «Ты не маньяк?» «Нет, я просто фотограф, который плохо переносит одиночество и слишком много говорит о погоде». Маргарита засмеялась, глядя на экран. Это было сумасшествие, но, наверное, в этом был смысл. Они встретились в станции метро. Он был в той куртке, что в кофейне, с камерой на плече, в руках держал 2 кофе на вынос. «Держи», — сказал он, — «вдруг станет холодно». «Это ты о погоде или разговоре?» «Обо всем сразу». Они сели в его машину, поехали за город. Маргарита смотрела в окно, немного волнуясь. Все происходило слишком быстро, но рядом с ним было спокойно. Не давяще, не напряженно, а как будто они вернулись туда, где уже когда-то было. «Куда мы едем?» «Туда, где видно город сверху. Я всегда езжу туда, когда нужно вспомнить, что все, что-то кажется важным, на самом деле очень маленькое». Через полчаса мы не были на холме. Ветер гулял по полю, внизу рассыпались огни мегаполиса. Артем поставил штатив, проверил угол съемки, а потом повернулся к ней. «Пойдем, я покажу тебе небо». Он разложил плед прямо на траве. Они сели, укутавшись в куртки, и смотрели вверх. «У меня была девушка», — неожиданно сказал он. «Мы собирались жениться, даже квартиру выбрали. Но за 2 недели до свадьбы она сказала, что все отменяется. Просто больше не чувствую того же». Маргарита молча слушала. Он говорил спокойно. В его голосе была трещина. «Я долго думал, что со мной что-то не так, что я недостаточно настоящий, но потом понял, не все истории должны иметь счастливый конец. Некоторые просто заканчиваются. А я 2 года жила почти в браке», — сказала Маргарита, «с человеком, который считал, что мне не стоит так много работать, что женщина должна быть тише, спокойней, домашней. В какой-то момент я поняла, что начинаю гаснуть». Они замолчали. Ветер дул сильнее, им было все равно. В этот момент их разговор был теплее любого пледа. «Можно я тебя сфотографирую?» — спросил он, уже держа в руках камеру. «Сейчас, здесь? Ты очень настоящий в этом свете. Если ты разрешишь, я хочу это запомнить». Она чуть смутилась, но кивнула. Он сделал пару снимков, потом убрал камеру, сел рядом с ним, и они снова молчали. «Почему ты захотел поехать именно со мной?» — вдруг спросила она. Он посмотрел на нее и ответил тихо: «Потому что тот вечер ты была такой же одинокой, как и я, и мне показалось, что мы можем помочь друг другу перестать быть такими». Тот вечер он не пытался поцеловать ее, не трогал за руку, не делал ни одного шагу вперед, как это часто бывает. Они просто сидели рядом, как 2 человека, которые давно устали искать и вдруг нашли. На обратном пути она уснула в машине, облокотившись на окно. Артем тихо включил музыку, ехал по ночному шоссе, изредка поглядывая на нее. Ее лицо было спокойным, впервые за долгое время
И тогда он подумал: если это есть начало, пусть оно будет таким без слов, без обещаний, но с ощущением, что все только начинается. Прошла неделя. Маргарита и Артем стали переписываться каждый день. Он присылал ей фотографии из прогулок, она рисунки из рабочих проектов. Иногда они звонили друг другу, разговаривая часами, не замечая, как темнело за окнами. Все оставалось будто без определения, без ярлыков, но между ними уже не было стены. Напротив, появилась теплая тихая близость. Они снова встретились в ту субботу, на этот раз у нее дома. «У тебя тут уютно», — сказал он, проходя в квартиру. «И кот — это Сарлапочка. Он не терпит посторонних. Так что, если он тебе разрешит сидеть на диване, ты избранный». Кот правда уставился на Артема с выражением высокомерного любопытства. Потом плюхнулся рядом с ним и закрыл глаза. «Избранный, значит», — улыбнулся Артем официально. Они ели пиццу, смотрели старый французский фильм, в котором диалоги были абсурдными, а сюжет нелогичным, но именно это заставляло их смеяться. Атмосфера была легкая, почти домашней. Позже Маргарита показала ему свою коллекцию блокнотов. Там были наброски, мысли, даже стихи, не для публикации, просто для себя. «Ты всегда все записываешь?» — спросил он, перелистывая страницы. «Это как дневник, скорее как якорь. Когда все слишком быстро меняется, я возвращаюсь в эти строки. Там я настоящая». На одной из страниц он увидел фразу, выделенную красным маркером. Он поднял брови. «Это что, название?» Она покраснела. «Нет, это случайность. Когда-то описала историю для блога и не придумала название, оставила временную заглушку, потом забыла заменить. Теперь это стало как напоминание, что все, что я откладываю, может быть важнее, чем кажется». Он посмотрел на нее много дольше, чем нужно было, и сказал: «Это лучшее название, которое я слышал, потому что мы все, наверное, немного что-то незавершенное и недосказанное. Ждем, когда нас, наконец, напишут по-настоящему». В комнате стало тихо. Сарлапочка перевернулся на другой бок и громко зевнул. Неужели он почувствовал момент? Скорее, он просто считает, что уже поздно, и людям пора определяться. Они рассмеялись, и тогда Артем подошел к ней. Без лишних слов. Он просто коснулся ее лица ладонью и нежно снова спрашивая разрешения. В этот момент все вокруг замерло. Не было прошлого, не было будущего, только они. Только это дыхание, этот взгляд. Я не хочу торопить. Просто я давно не чувствовала, что могу быть с кем-то настоящим. Я тоже, ответила она. Но знаешь, что ж странно, мне не страшно. Они сидели в обнимку до глубокой ночи, не включая свет, укутанные в плед, с чашками какао и редкими словами, которые больше напоминали мысли вслух на камеру. Еще один кадр. Смотри, не испорти образ. Все-таки я как раз потому и нужно, чтобы показать, что даже черновик может быть шедевром. Он щелкнул затвором. Один кадр, один момент. На снимке она улыбнулась не в камеру, а себе. Спокойно, будто впервые за долгое время разрешила себе быть счастливой. В ту ночь она смотрела на экран телефона, на фотографии, которую он прислал, и думала о том, как странно все складывается. Вроде бы случайный человек, случайный вечер, и вот уже, кажется, это судьба. Но у судьбы свои правила, и на следующий день все изменилось. Маргарита проснулась в воскресенье с легкой улыбкой. Телефон лежал под подушкой, и первым делом он открыла чат с Артемом. Последнее сообщение было от него. «Спи спокойно, завтра будет новый кадр». Но завтра уже наступило, а от него ни звука. Прошел час, потом два. К обеду она написала: «Доброе утро. Прочитано. Ответа нет». Обычно он отвечал мгновенно или хотя бы писал, что занят, но теперь тишина, как будто воздух сгустился, как будто кто-то выключил свет внутри нее. Маргарита пыталась отвлечься, разобрала шкаф, вымыла кухню, даже вышла на улицу, но телефон все равно не выпускала из рук. В голове крутились мысли, каждая хуже предыдущей. Что случилось? Или он передумал? Прошло 2 дня, он не писал.
Она прокручивала в памяти каждый их разговор, каждую фразу, но не могла найти ни одного намека на то, что все это может внезапно закончиться. На третий день она не выдержала и позвонила. Долгие гудки, потом короткое. Абонент временно недоступен. Именно в этот момент в ней что-то оборвалось. Вечером в кофейне, в которой они впервые встретились, она сидела за тем же столиком. Прохожие спешили мимо, и все казалось до боли знакомым. Но вместо тепла она чувствовала себя брошенной, как будто все это было только ей. На следующий день ей позвонил незнакомый номер. «Маргарита, это Лена. Я подруга Артема». Она замерла. «С ним что случилось?» «Нет, все хорошо. В физическом смысле. Но он уехал. В Польшу. Вчера. Что? Он мне сказал, что не хочет, чтобы ты это узнала от него». Бред, конечно. Но он сказал, что если бы попрощался лично, то не уехал бы, что не смог бы. Почему? Он получил контракт, работу, о которой мечтал. Это должно быть временно, но он понял, что если скажет тебе это, то он не уедет. А остаться значит снова потерять себя. Маргарита слушала, чувствуя, как в груди нарастает холод. «Знаешь, он говорил мне о тебе много, но больше всего вот что. Если бы я встретил ее раньше, все было бы иначе. Но, возможно, она слишком настоящая для моей временной жизни». Она долго молчала. «Спасибо, Лена. Если что, я могу передать ему что-нибудь, или ты можешь?» «Не надо», — перебила Маргарита. «Пусть будет так. Если он захочет, он сам напишет». Прошла неделя. Она не плакала, не истерила. Она просто приняла ее снова. Оставили. Тихо, без прощания. Словно она была чем-то случайным. Словно это был эксперимент. Черновик. Она снова стала ходить на работу, рисовать, разговаривать с котом. Все как раньше. Только внутри появилась пустота, которую она не знала, чем заполнить. И вот однажды вечером она зашла в Инстаграм и увидела, что Артем выложил новый пост. Фотография, холм, тот самый с видом на город. Подпись. «Иногда, чтобы понять, кто ты, нужно потерять того, кто напоминал тебе об этом. Простите меня за молчание. Ни имени, ни тега, только фото и тишина». Она закрыла приложение, сердце случайно слишком громко. Тогда она села за стол, открыла блокнот и впервые за долгое время написала: «Иногда любовь — это не оставаться, это уйти, чтобы не разрушить. Но настоящая любовь, она не исчезает, она ждет где-то за кадром». Она не знала, простит ли, не знала, вернется ли он, но впервые за все дни она почувствовала боль. Может быть светлой. Прошел месяц. Месяц без сообщений, без звонков, без фотографий. Месяц, в котором Маргарита будто жила на автопилоте. Работала, ела, спала, иногда смеялась с подругами, иногда слушала музыку, но сердце не чувствовала. Она не блокировала Артема, не писала, но каждый вечер перед сном открывала всю страницу и видела, он выкладывал новые фото. Улицы Кракова, черно-белые портреты прохожих, закаты с балкона. Красиво, пусто, без нее. Она думала, что справится. Она была сильной, но каждый кадр, каждая подпись была как укол, потому что она не знала. Он все еще думает о ней, просто боится. В одно дождливое утро, когда она собралась на работу, позвонил звонок в дверь. Она открыла, все еще в халате, с мокрыми волосами. На пороге стоял Артем. «Привет», — сказал он. У него были синяки под глазами и усталое лицо. На плечах тот же рюкзак, в руках фотокамера. Он промок под дождем, но не уходил. «Прости, что вот так, без предупреждения, без пафоса. Просто я понял, что больше не могу жить в кадре, где тебя нет». Она стояла молча. Он продолжал.
Я думал, что бегу к мечте, что работа, признание, съемки важнее. Но каждый вечер, когда я засыпал, я вспоминал, как ты смеялась, как злилась на кота за то, что он ложится на клавиатуру, как называла себя, он делал шаг ближе. Я идиот, я испугался, подумал, что не имею права на тебя, что не могу дать тебе стабильность, уверенность, корни, а потом понял, ты мне нужна не вопреки этому, а именно потому, что с тобой я перестаю быть черновиком. Тишина. Она не знала, что сказать. Сердце стучало слишком громко, слишком сильно. Я не прошу простить, не прошу принять сразу. Просто разреши быть рядом. Даже если сначала снаружи, я готов ждать. Столько, сколько нужно. Он поставил фотоаппарат на порог. Здесь все снимки, которые я делал, думаю о тебе. Их много, слишком много. Она медленно взяла камеру и прошептала: «Зайдешь?» На кухне снова пахло кофе. Сэр Лапочка сидел на подоконнике и злобно наблюдал за происходящим. Артем сидел напротив, не сводя с нее глаз. «Что изменилось?» — наконец спросила она. Он ответил тихо: «Все. Я, потому что теперь не знаю ее. Неважно, где я снимаю. Главное, кто рядом. И что в кадре». Она посмотрела в окно, дождь капал по стеклу, медленно, ритмично. «А ты ведь оставил все ради этого?» «Нет», — он улыбнулся, — «я оставил не все. Я просто нашел того, ради чего стоит строить все заново. Думаешь, это можно назвать началом?» Он подошел ближе, взял ее за руку. «Нет, это не начало, это продолжение. Настоящая история не нуждается в превью». Они обнялись, без пафоса, без киноношной музыки. Просто двое людей, которые нашли друг друга не в идеальном момент, не по сценарию, а вопреки всему. И в этот раз уже по-настоящему.